Иисус Господь, и Он среди нас. Аминь. Бог здесь. Иисус жив. Иисус жив. Аллилуйя. Аллилуйя. И мы будем молиться. Просто простим свои руки к небесам. И благословим имя Господа. Аллилуйя, Господь Бог. Аллилуйя. Аллилуйя, Господь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя Тебе. Аллилуйя, Царь царей. Аллилуйя, Бог богов. Господи Боже, благодарим Тебя. Господи, благодарим, благодарим, благодарим Тебя, Господь. Благодарим Тебя, Царь царей. Благодарим Тебя, Бог богов. Благодарим Тебя, Владыка вечности. О, Господи, мы благодарим за этот день. Мы благодарим за это служение. Последнее служение Божье в этом уходящем году. Господи Боже, мы хотим сказать спасибо Тебе. Мы хотим сказать спасибо за Твою верность. Мы хотим сказать спасибо за Твою любовь. Мы хотим сказать спасибо, что во всякое время рука Твоя, сила Твоя, благодать Твоя, кровь Иисуса. Мы хотим сказать спасибо, что во всякое время Твое Слово, Господь, всегда сопровождали нас. Мы всегда чувствовали, Господь, помощь от Тебя. Мы всегда, Боже, переживали Твою близость, Твое присутствие. Даже когда нам казалось, что мы проходим какие-то времена самые оставленные, Боже, Ты всегда был с нами. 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 Аллилуйя. Ты всегда, Господи Боже, был с нами. Рука Твоя всегда поддерживала нас. Рука Твоя, могучая рука Твоя всегда поддерживала нас. Господи, мы благодарим Тебя. Мы не оставлены. Мы не покинуты. Мы не оставлены и не покинуты. Господи, мы прошли. Были разные времена, Господь. Разные ситуации. Господь, но Твоя верность всегда была с нами. Мы живы, мы избавлены. Спасибо Тебе, Господь. Мы живы, мы избавлены. И наши дети избавлены. Мы все избавлены, Господь. Наши братья и сестры, мы все избавлены. Господи, спасибо Тебе. Как же нам сказать Тебе спасибо? Как же нам, Господь, благодарить Тебя? Как же нам, Господь, какими словами, Господь Божий, мы сможем возблагодарить Тебя за Твою верность? И в течение года, Господь Бог, были времена, когда мы были неверны. Были времена, Господь, когда мы были неверны, Господи Боже. Когда мы поступали, Господь, когда мы огорчали Тебя. Когда мы поступали неправильно и неверно. Но, Господь Бог, Твоя милость всегда превозмогала, Господь. Твоя милость всегда была выше, чем суд, который мог прийти. Твоя милость всегда покрывала нас. Господи, спасибо Тебе. Мы благодарим Тебя. Мы благодарим, мы избавлены. Мы избавлены. Твоя церковь избавлена. Твоя церковь, Господь, проходила разные времена, Господь. Есть то, что мы смогли ощутить на себя. Есть то, что просто прошло мимо церкви. Есть то, что просто мимо прошло. Мы даже не ощутили то, что могло быть. И есть то, что мы ощутили, но мы ощутили намного меньше, чем то, как должно было быть. Ты оберегал свою церковь. Ты хранил церковь. Дьявол поднимался против церкви, желая разрушить церковь, желая просто опорочить церковь. Но Господь, Ты явил милость. Ты, Бог, явил милость. Ты,
Бог явил милость свою. О, Ты явил милость. Ты явил милость, Господи Боже. Ты явил милость Твою, Господь, по отношению к церкви. Ты являл эту милость, Господь. Господи Боже. И мы не то, что, Господи Боже, упали в уныние, не только то, что, Господи Боже, разделились, нет. Этого не произошло, наоборот, Боже, мы укрепили нашу надежду на Господа. Я укрепился Господом, зная, что знамя победы поднято ввысь. Я смотрю на Спасителя. Я смотрю на Бога. Я смотрю на Царя царей. Я смотрю на того, кто является хозяином церкви. На того, кто является хозяином и обеспечителем и гарантом церкви. Иисус Христос. Моя вера направлена к Тебе, Господи Боже. По отношению к Твоей церкви. Вера моя зиждется на Тебя, Господь. Моя вера направлена именно к Тебе. Я поднимаю мой взор к Тебе. Я поднимаю мои очи именно к Тебе, Господи Боже. И я говорю, Господи Боже, это Твоя церковь. Это Твоя церковь. И я хочу сказать спасибо за милость, которую Ты оказал нам. За милость, проявлена ко мне, Господи, быть Твоим. Быть слугой в этой церкви, служить Твоему народу. За эту милость проявлена по отношению к моей жизни, к моему дому, Господь. Боже, спасибо Тебе за милость, проявленную к моей семье. Господь, спасибо. Тебе, Боже, быть верными Тебе, служать Твоему народу, служать Твоим людям. И, Боже, я хочу сказать спасибо Тебе, потому что были времена, когда силы не хватало, Господь. Были времена, когда сильно была усталость, Господи Боже. Были времена, когда хотела сдаться, Господи. Были времена разочарования. Были времена слез, Господь Бог. Но Ты, Бог, всегда приходил. Господь, Ты послал ангела своего, чтобы укреплял всегда. И всегда было укрепление свыше. Всегда приходило укрепление с неба. И я мог выйти уверенно, зная, что это Божье дело. Я мог выйти уверенно, зная, что Бог на моей стороне. О, Боже, мы благодарим Тебя за церковь Твою, которые врата ада не одолеют. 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 О, Господь, да, врата ада не смогут одолеть эту церковь. Врата ада не смогут остановить эту церковь. Врата ада не смогут, потому что это церковь Божья. Потому что это церковь Иисуса Христа. Потому что не здесь человек хозяин. Нет, здесь Иисус Христос хозяин. Здесь Иисус Христос хозяин. Здесь Иисус Христос хозяин. Господи Боже, мы благодарим Тебя за дух веры в церкви. Я благодарю, Господь, за помощников. Я благодарю, Господь, за служителей церкви. Я благодарю, Господь, за те, которые, Боже, несли эту премию, несли эту ответственность, несли, Господь Боже, эту тяжесть. Боже, за то, что они проходили, Боже, даже нам неизвестно то, что происходило в домах, в ситуациях со здоровьем, Господь, с финансами, Боже. Но народ Твой оставался верным. Народ Твой оставался верным. Народ Твой оставался верным. Народ Твой оставался верным призванию, служению, церкви. И самое важное, народ оставался верным Тебе. Народ оставался верным Тебе, Господь. Как же благодарить за эту команду служителей? Как же, Боже, благодарить Тебя за каждого из них? Как же благодарить за каждого? Господь, нет слов. На самом деле я рад, я благословен тем, что я окружен не только ангелами, Господи Боже, потому что для Божьей работы не нужны только ангелы, нужны также люди из плоти и крови. И, Господи Боже, я благодарю за ангелов Твоих, но, Боже, также я благодарю за людей, которых Ты дал вокруг нас, вокруг меня, в этой церкви. Я благодарю за каждого человека, Господи Боже.
Я благодарю за людей, за помощников, за совета. Господи Боже, благодарю за каждого, кто в служении, за всех, которые задействованы в различных служениях. Есть то, что видимое служение, есть то, что невидимое. Господи Боже, я хочу сказать спасибо за каждый, кто несет определенную нагрузку. Я молюсь, и я прошу Тебя за каждого из них. Я молюсь, и я прошу за каждого из них. Я молюсь, и я прошу за каждого из них. Господи Боже, я прошу за них. Пусть Твоя благодать еще будет больше в их жизни. Пусть следующий год будет лучшим, чем этот год. Пусть следующий год все будет по-другому. Но, Господь, на самом деле год не бывает лучшим. Мы делаем год лучшим. А мы не можем делать без Тебя. Поэтому Ты, Господи, делаешь год лучшим для нас. Поэтому год становится лучшим. Господь, спасибо Тебе. Мы любим Тебя. Я прошу за этих людей. Каждый, кто несет определенную нагрузку. Независимо, Боже, от степени нагрузки. Маленькая, большой. Господи, это нагрузка для Твоего Царства. Ты сказал в Своем Слове: служи мне, и я благословлю Тебя. Пусть каждый будет благословлен. Пусть каждый, кто служит, будет благословлен по Твоему Слову и по богатству Твоему. В славе Христом и Иисусом. Спасибо за всех людей в церкви. За каждого человека в церкви. Господь, Ты привел их в эту церковь. Ты знаешь почему. Ты привел их в этот дом. Ты привел их в эту церковь. Господь, Ты знаешь почему. Ты хотел, чтобы они были именно в этой церкви. Я благодарю за каждого из них. Я благословляю каждого из них. И моя молитва, Господи, о них, чтобы вся церковь, мы больше и больше укреплялись Господом. Чтобы мы больше и больше уповали на Господа. Чтобы мы больше и больше забывали задние, мы простирались вперед. Чтобы, Боже, мы больше и больше забывали, Господь Божий, различия между нами. Забывали, Боже, недопонимание. Забывали какие-то нестыковки. Забывали какие-то, Боже, какие-то трения. Господь, мы смотрели на начальника и совершителя нашей веры. Ибо у нас есть общая вера. У нас есть общая надежда. У нас есть общий Господь. У нас есть одно крещение. Господь, спасибо. Помоги нам быть вместе. Помоги нам быть едиными, Господи, Боже, как церковь. Помоги нам, Боже, быть едиными. Помоги нам, Господь, быть едиными, как церковь, чтобы идти дальше. Господи, о, Господи Боже, благодарим Тебя. Благодарим Тебя, Господь. Благодарим Тебя за те, которые остались. Благодарим за те, которые, возможно, ушли. Пусть милость будет, Боже, на всех. И на тех, которые остались, и те, которые ушли. Господь Бог, спасибо Тебе. Спасибо Тебе, Господи. Спасибо Тебе. Ты здесь. Спасибо за все, что мы могли иметь в этом году, как церковь. Ты укрепила нас. Нам 4 года уже, Господи. Нам уже 4 года. Это настолько мало, но настолько много для нас. Потому что столько произошло в эти 4 года, Господи. Но всегда, как говорил Давид, всегда видел я пред собою Господа. Все, что церковь не проходила, Господь, мы всегда видели пред нами Господа. И, Господь, наша молитва, чтобы это не изменилось.
Но чтобы народ Твой, он был больше посвящен. Чтобы он был больше открыт для слышания и принятия Слова Твоего. Чтобы Твой народ, он искал Тебя от сердца. Чтобы, Господь Бог, мы оставили грех. Мы оставили то, что удерживает нас в плену. Мы оставили рабство. И мы оставили все, что питает нас, вернуть назад. Господь, чтобы мы смотрели на Тебя. Пусть каждый получает укрепление в церкви. Пусть каждый получает укрепление в церкви. Господи, мы благодарим Тебя. И Библия говорит нам также, кроме помазания, которое от Бога приходит, кроме ресурсов человеческих, Господь, Библия говорит нам, что для правильного функционирования также церкви нужны финансы. Мы не можем обойти, Господь, это. Нужно помазание. Значит, нужен Бог, сила Божье, Слово. Нужно помазание и все, что духовное связано с этим. Нужны люди и нужны финансы. Господь, во всем этом мы видели Твою верность. Мы видели Твою верность. Потому что мы можем иметь много людей. Но если у нас нет финансов, Господь, мы не сможем эффективно функционировать и делать то, что мы можем делать. Мы можем иметь много финансов, Господь. Но если нет людей, верных, посвященных, работа будет остановлена. Несмотря на финансы. Мы можем иметь много помазаний. Но если нет людей, мы будем неэффективными. Нам нужны все три составляющие. И Ты показывал нам это в этом году, Господь. Благодарю за верность народа Твоего в десятинах. Благодарю за верность тех, которые поддерживали аренду помещений церкви всегда. Благодарю за верность в пожертвованиях и в различных нуждах, которые возникали. Благодарю за верность, когда мы могли поддерживать других служителей, других служений. Когда, Господь, могли заниматься социальной работой. Благодарю за верность во всем. Твой народ верен в даянии. Твой народ верен в десятине. Твой народ верен. Господи Божий, я хочу сказать спасибо Тебе за это. Что Ты обеспечиваешь свою церковь. Ты даешь нам все, что нам нужно. Мы благодарим за хорошие взаимоотношения с хозяевами этого помещения. За это расположение Божье, которое мы имеем здесь. За то, что даже район, Господь Божий, он преображается, он меняется, свет появляется, Господь. Где была тьма, Господь, мы видим, как свет Твой, Господь, он есть теперь. Мы можем не только ощутить, мы можем это видеть, Господь Бог, своими глазами. Боже, мы благодарим Тебя. Не только за эту церковь, но за все церкви в этом районе. Мы благодарим также, Боже, за все русскоязычные церкви, Господи Божий. И за другие церкви также. Мы просим, чтобы было Твое благословение на все церкви. Пусть будет благословение Твое на каждую поместную церковь, на каждого служителя, на каждого пастора, на всех людей, на каждого верующего. Во имя Иисуса Христа. Мы благодарим за тех, которые смогли отдать свою жизнь Тебе в этом году. За тех, которые заключили с Тобой, Господь, вошли во взаимоотношения с Тобой, вошли в завет с Тобой, они стали Твоими детьми. Господи Боже, мы благодарим за них. И мы благодарим, Господь, за тех, которые были на грани, Господь Боже, отпада. Но Ты смог по милости удержать их и поддержать их. Мы благодарим за тех, которые всегда были стойкими, Господи Боже. Независимо от того, что они проходили, они всегда оставались стойкими в вере. Они плакали, но они ходили. У них ничего не было, но они приносили со слезами, Господи Боже. Спасибо Тебе.
Бог. Я люблю Тебя, Иисус. Мы любим Тебя, Господь, и мы говорим спасибо друг за друга. Да, Господи Боже, спасибо друг за друга. Господи. Но Ты желаешь вести нас дальше. Ты желаешь, чтобы мы пошли дальше. И мы открыты пред Тобой. Веди нас. Храни нас, Господь, как церковь, от обольщения. Храни, Господь Божий, от всякой ереси. Храни от гордыни и превозношения. Храни нас от всего, что может помешать нам исполнить волю Божью. Храни нас, Господь. Храни меня, Господи Божий, в смирении всегда. Прошу Тебя, Господи, храни меня в смирении. Дай мне еще больше и больше это откровение. Обновляй это откровение, Божье, внутри меня. И обновляй это откровение внутри церкви. Иметь понимание, что мы Богу служим. И мы служим людям. Спасибо за каждого из них. Я молюсь Тебя, я прошу. Я молюсь, я прошу, Господь, чтобы церковь укреплялась. Чтобы дух молитвы сошел на церковь. Чтобы люди были научены иметь живые, настоящие, реальные взаимоотношения с Тобой. Спасибо Тебе, Царь и Бог. Спасибо Тебе, Господь. Мы преклоняемся пред Тобой, Господи. Мы любим Тебя. Мы жаждем общения с Тобой. Мы жаждем Тебя, Господь. Мы благословим наших детей. Те, которые здесь представлены, и те, которых нет. И те, которые сейчас, Боже, мы узнали, что они болеют. Мы провозглашаем Твое исцеление. Мы говорим исцеление для наших детей. Мы говорим укрепление. Мы говорим, Господь, кровь Христа на наших детей во имя нашего Господа. Спасибо Тебе, Господь. Мы возвеличиваем Твое имя. Мы возвеличиваем Тебя, Господь. Спасибо Тебе. Аллилуйя. Аллилуйя. Аминь. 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 Слава Богу. Аллилуйя. Дайте Богу славу. Аллилуйя. На самом деле Бог хранил нас. Аминь. Знаете, это последнее служение в этом году. Бог, Он всегда был верным. Он хранил нас, Он был с нами, Он оберегал нас. Он, знаете, есть то, что мы с вами радуемся, потому что когда мы что-то видим, чуть не было аварии. Бог сохранил, да. Это то, что ты смог увидеть. Но представь себе то, что Бог просто убрал. Ты даже ничего и не заметил. То есть Он просто убрал аварии, Он просто убрал какие-то вещи, ты даже с ними и не встретился. Поэтому нам нужно быть благодарны Богу. И год уходит. Каким бы он ни был, за все благодарите. Аминь. Аллилуйя. Пусть Бог благословит нас, и мы будем ставить наш... Прими мою жертву, Господь, Духом Святым снизойди, огонь зажги, огонь зажги. Прими мою жертву, Господь, Духом Святым снизойди, огонь зажги, огонь зажги. Преклонюсь перед троном святым, вознесу выше имя Твое. Нет подобных, как мой Господин, Адонай, Элохим, Адонай. Словом Своим укрепи
силой любви исцели, огонь зажги, огонь зажги. Словом своим укрепи, силой любви исцели, огонь зажги, огонь зажги. Преклонюсь перед троном святым, вознесу выше имя Твое. Нет подобных, как мой Господин, Адонай, Элохим, Адонай, Адонай, Элохим. Очищает кровь Твоя, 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 очищает кровь Твоя меня, о Господь, меня, о Господь. Свободен я, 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 свободен я. Свободен я, свободен я, свободен я. Преклонюсь перед Тобой, Господь, вознесу имя Твое, Господь. Преклонюсь перед Тобой, Господь, вознесу имя Твое, Господь. Преклонюсь перед троном святым, вознесу имя выше Твое. Нет подобных, как мой Господин. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя. Адонай, Элохим, Ты велик, велик, могуч, достоин Ты хвалы. Велик, могуч, достоин Ты хвалы. Велик, могуч, достоин всей хвалы. Велик, могуч, достоин Ты хвалы. Велик, могуч, достоин всей хвалы. О, велик, могуч,
всей хвалы. Велик, могуч, достоин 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 всей хвалы. Велик. Аллилуйя, Господь Иисус. Alléluia, Seigneur Jésus. Благодарим Тебя, Господь великий, Nous te remercions, Seigneur. прекрасный Бог. Magnifique. Ты здесь среди нас. Tu es parmi nous aujourd'hui. Ты здесь посреди нас, Tu es Господи. ici parmi nous, Seigneur. Благодарим Тебя Nous te remercions. за Твою верность. Nous te remercions pour ta fidélité. Ты прекрасен, Tu es merveilleux. Ты благ, Tu es bon. и Ты творишь чудеса в нашей Et жизни. tu fais des miracles dans nos vies. Спасибо Тебе Nous te remercions. за Твое присутствие. Nous te remercions pour ta présence. Спасибо за Твою любовь. Nous te remercions pour ton amour. Спасибо за Твою благодать. Nous te remercions pour ta grâce. Иисус, Jésus, Ты Бог здесь. tu es Seigneur ici. Это Твоя церковь. C'est ton église. Это Твоя церковь. C'est ton église. Аллилуйя. Alléluia. Чудеса творящий, кто такой, как Адонай? Чудеса творящий, кто такой, как Адонай? Великолепный и святой, как Адонай. Великолепный и святой, как Адонай. Всемогущий в славе, нет таких, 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 как Адонай. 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 Да, спасибо Тебе, Господь. Oui, merci Seigneur. Нет таких, как Адонай. Personne n'est comme Ты Adonai. Адонай, наш Tu es Бог. Adonai, notre Seigneur. Превозносим имя Твое. Nous élevons ton nom. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Au nom de Jésus-Christ, Amen. Аминь. Дайте Amen. Богу славу. Аллилуйя, Affectons pour Иисус. le Seigneur. Rendons-lui grâce. Аллилуйя, Иисус. Alléluia, Jésus. Аминь. Amen. Слава Богу. Глория Благословение большое вам спасибо. Слава Богу. Gloire à Dieu. Рад приветствовать каждого из вас на этом месте. Je suis content de voir chacun d'entre vous parmi nous ici. Иисус Господь, и Он среди нас. Jésus est Seigneur, il est parmi nous. И еще раз хочу поблагодарить каждого из вас Encore une fois, je voudrais remercier chacun d'entre за vous этот год, который мы вместе прошли. de cette année que nous venons de passer ensemble. Бог был верен. Le Seigneur a été fidèle. И даже когда тебе было трудно, Même quand tu étais dans des difficultés, знай одно. c'est une chose, Бог был верным. le Seigneur a été fidèle. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Верность Господа не определяется разрешением твоих вопросов. La fidélité du Seigneur ne se définit pas par rapport à la résolution de tes problèmes. Верность Господа просто потому, что Он сам верен. La fidélité du Seigneur parce que lui-même, il est fidèle. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. И буду с вами делиться словом. Et je vais partager la parole avec vous. И название сегодняшней проповеди Le thème de la parole d'aujourd'hui, такое. Пусть не угаснет луч надежды. garde la lueur de l'espoir. Пусть не угаснет луч надежды. Garde la lueur de l'espoir. Аминь. Amen. Пусть не угаснет луч надежды. Garde la lueur de l'espoir. Это очень важно.
C'est très important. Я убежден, Et je suis convaincu что у Бога есть что-то для тебя и для меня. que le Seigneur a quelque chose pour toi et pour moi. Я верю в это. Je crois en cela. И это слово знаете, я рад, что Бог дал именно такое слово. Et cette parole, je suis très content que le Seigneur a donné cette parole. Аминь. Amen. Ты будешь благословлен. Tu seras béni. Ты будешь благословлен. Tu seras béni. Итак, Et voilà. если мы откроем с вами книгу пророка Иеремии, Si nous ouvrons le livre du prophète Jérémie, Иеремии, 32 глава, le chapitre 32, стих 27. le verset 27. Написано такие слова здесь. Il est écrit ces mots. Вот, я Господь, Бог всякой плоти. Если что невозможное для меня. Voici, je suis l'Éternel, le Dieu de toute chair. Y a-t-il rien qui soit étonnant de ma part? Интересно. Intéressant. Есть ли что невозможное для меня? Y a-t-il rien qui soit étonnant de ma part? Другими словами, нету ничего невозможного для Бога. D'autres mots, il n'y a rien d'impossible à Dieu. Аминь. Amen. Нету ничего, повторяю, невозможного для Бога. Rien n'est impossible pour Dieu. И Библия говорит, нету ничего невозможного верующему. Et la Bible déclare que rien n'est impossible à celui qui croit. Аминь. Amen. Итак, с одной стороны, у нас есть Бог, которому все возможно, и с другой стороны, верующему тоже, которому все возможно, потому что он доверяет Богу, которому все возможно. Et de l'autre côté, nous avons Dieu qui peut tout faire, qui peut tout accomplir. Et de notre côté, nous avons un chrétien, quand il croit, tout est possible au Dieu qu'il croit, qui peut tout faire. Аминь. Amen. Итак, Богу все возможно, и верующему все возможно. Tout est possible à Dieu et tout est possible à celui qui croit. И я не забываю название, пусть не угаснет луч надежды. Je n'oublie pas le thème d'aujourd'hui, garde la lueur de l'espoir. Итак, мы с вами прожили этот год. Nous avons vécu ensemble cette année qui vient de passer. Когда мы начали год, Quand nous avons commencé l'année, мы верили Богу, которому все возможно. nous avons cru en Dieu où tout est possible. Аминь. Amen. И мы верили также в Слово Божие, которое говорит, что и нам, как верующему, все возможно. Nous avons également cru la parole de Dieu qui disait que nous, les chrétiens, tout est possible. И мы сейчас идем к концу года. Et maintenant, nous allons vers la fin de cette année. И когда мы можем подытожить или сделать какой-то итоги своей жизни за этот год, Quand nous pouvons conclure notre vie par rapport à cette année, мы можем с вами заметить определенные вещи. nous pouvons ensemble avec vous remarquer certaines choses. Повторяю, Богу все возможно. Je répète que tout est possible à Dieu. И нам, как верующему, также все возможно. Et nous, comme les chrétiens, tout est possible à nous également. Подводя итоги, Et concluons, мы смотрим, что мы молились, nous мы voyons que постились, nous avons prié, nous avons jeûné, мы просили, nous avons demandé. мы стояли на обетованиях. Но когда мы делаем итог, Et quand nous concluons, мы замечаем, что у нас были и поражения, nous remarquons que nous avons eu des défaites но и победы. et nous avons eu également des victoires. Были времена, когда были болезни, Il y avait des moments où il y avait la maladie, но были времена, когда были здоровы. mais il y avait des moments où nous étions en bonne santé. Были времена радости, Il y avait le temps là où nous étions dans la joie, были времена плача. il y avait le temps là où nous pleurons. Были времена, когда нас люди понимали, Il y a le temps où les gens nous comprenaient, есть времена, когда нас не понимали il y a люди. d'autres moments que les gens ne nous comprenaient pas. И вопрос следующий. Et la question qu'on se pose est la suivante. Богу-то все возможно. Est-ce que tout est possible à Dieu? И было бы хорошо, Ça devait être une bonne chose если бы к концу года si à la fin de l'année, не было бы у меня поражения. il ne devait pas avoir de défaites, Не должны были быть у меня болезни. il ne devait pas avoir de la maladie. Зачем слезы у меня были? Pourquoi j'avais des larmes Если я молился Богу, которому все возможно. si je priais le Seigneur où tout est possible à lui? Почему к концу года,
Когда я делаю вывод, я смотрю, что некоторые вопросы остались вопросами. Pourquoi, quand je fais la conclusion à la fin de l'année, d'autres questions que j'avais sont restées encore des questions. Некоторые вопросы, о которых я уже долго молился, и поститься в течение года, они так еще и не разрешились. Et d'autres questions pour lesquelles j'ai prié, j'ai jeûné tout au long de l'année, jusqu'à présent, je n'ai pas reçu de réponse. Как это так? Comment le comprendre? Что не так? Qu'est-ce qui s'est passé? Неужели Бог как-то перестал быть таковым, у которого все, кому все возможно? Est-ce que le Seigneur a changé? Il n'est plus celui qui tout est possible? Или же Ou bien, моя вера не срабатывает? ma foi n'a pas fonctionné? Или же Ou bien, просто я не знаю почему. je ne sais pas pourquoi. Библия говорит, La Bible déclare что надежда, которая долго не сбивается, она томит сердце. il dit que l'espérance qui n'arrive pas à l'aboutissement est un poids pour le cœur. Амен. Amen. Надежда, которая долго не сбивается, она томит сердце. Я хочу тебе сказать одну важную вещь. Je vais te dire une chose très importante. Вспомни сейчас твои поражения. Essaie un peu de souvenir de tes défaites. Вспомни те вопросы, которые еще не разрешены. Essaie un peu de te souvenir des questions pour lesquelles tu n'as pas eu de réponse. Вспомни то, что как бы тебе чуть не разочаровывает. Essaie un peu de te souvenir de ces choses qui t'ont peut-être apporté une certaine défaite. Но есть добрая новость для тебя. Mais il y a une bonne nouvelle pour toi. Ты жив. Tu es encore vivant. Ты жива. Tu es vivante. Амин. Amen. Есть добрая новость для тебя. Il y a une bonne nouvelle pour toi. Ты жив. Tu es vivant. Ты жива. Tu es vivante. Ты еще ты просто не понимаешь, что я говорю тебе. Tu n'as pas encore Ты compris ce que je жив. dis. Tu es vivant. Ты жива. Tu es vivante. Амен. Amen. Ты жив. Tu es vivant. Ты жива. Tu es vivante. Послушайте. Écoute-moi. Год мы заканчиваем его. Nous allons vers la fin de cette année. Есть те, которые не дошли до этого момента. Il y a d'autres personnes qui ne sont pas arrivées jusqu'à ce moment. К великому сожалению. Malheureusement. Потому что в этом году, возможно, вы потеряли какого-то близкого человека. Peut-être cette année, vous avez peut-être perdu des personnes qui vous étaient proches. Соболезную. Mes condoléances. Но ты Mais toi, с твоими трудностями, avec tes difficultés, с твоими проблемами, avec tes problèmes, ты не умер. tu n'es pas mort. Ты еще жив. Tu es encore У vivant. тебя еще есть дыхание. Tu as encore le souffle tu as encore la respiration. Амен. Amen. У тебя еще дыхание Tu есть. as encore le souffle de la vie. Аллилуйя. Аллилуйя. И давайте мы с вами откроем местописание. Voilà Базовое. Экклесиаст. On va, 9 главу. on va ouvrir avec vous le livre d'Ecclésiaste, Экклесиаст 9. chapitre 9. Написано такие слова, потрясающие слова. 9:4. Chapitre 9, verset 4. Кто находится между живыми, тому есть еще надежда, так как псу живому лучше, нежели мертвому льву. Pour tous ceux qui vivent, il y a de l'espérance. Et même un chien vivant vaut mieux qu'un lion mort. Амен. Amen. Амен. Amen. Один из переводов говорит, те, кто еще дышит, Une des traditions dit, ceux qui respirent encore, есть еще надежда. ils ont encore de l'espérance. Другими словами, D'autres mots, если ты сидишь в этом зале, si tu es assis dans cette salle и у тебя дыхание есть, et tu as encore la respiration, вопреки того, что у тебя не получилось в этом году, malgré que tu n'as pas eu de succès que tu espérais cette année, возможно, не все твои вопросы получили ответы. peut-être que tu n'as pas reçu des réponses à toutes tes questions. Библия говорит, La Bible déclare, если ты живой, si tu es vivant, значит, есть еще ça надежда. veut dire qu'il y a encore de l'espérance. Амен. Amen. Можешь сказать амен на это? Tu peux dire Amen, Есть надежда для тебя. il y a de l'espérance pour toi. Есть надежда. Il y a de l'espérance. Написано, Il est écrit, даже и пес живой лучше, нежели мертвый лев. il est écrit, même un chien vivant vaut mieux qu'un lion mort.
Kanisa lев bila biluche. Mais bien sûr, c'était bon Lève, quand on fais avait ta un lèvre. lion. Un lion, c'est un lion. No когда он мертвый, Mais quand il est mort, с него ничего. on ne peut rien faire avec lui. Значит, даже пес, собачка, C'est-à-dire même le chien, le chiot, лучше. il est mieux Почему? Потому что Pourquoi? он жив. parce qu'il vit. У тебя есть надежда. Tu as de l'espérance. Ты это должен знать. Tu dois le savoir. Но мы как верующие, Mais nous, comme des chrétiens, очень часто мы апеллируемся только верою. souvent nous fonctionnons seulement avec la foi. Это правильно. C'est une bonne chose Потому что верой мы спасены. parce que nous sommes sauvés par la foi. Библия говорит нам, что мы верой спасены в надежде. La Bible dit que nous sommes sauvés par la foi pour l'espérance. Аминь. Amen. Вера это правильно, это нужно. C'est une bonne chose d'avoir la foi. Но c'est есть bon. немножко разница между верой и надеждой. Mais il y a une différence entre la foi et l'espérance. Потому что надежда направлена на будущее. Parce que l'espérance est en direction de votre futur. Вера действует сейчас. La foi fonctionne maintenant. Вера – это уверенность в невидимом La foi, c'est la confirmation de ce que tu n'as pas vu. и осуществление ожидаемого. То есть вот осуществление ожидаемого. Et la réalisation de ce que tu attends. Поэтому, если вера действует сейчас, надежда как бы простирается на твое будущее. Voilà pourquoi si la foi fonctionne maintenant, l'espérance, c'est pour ton futur. И вера – это на уровне твоего духа, сердца, а надежда – это больше на уровне разума. Et on peut dire que la foi, c'est au niveau de ton cœur et de ton esprit. Et l'espérance, c'est au niveau de tes pensées. Аминь. Amen. Сердцем веруют к праведности, то есть сердцем веруют. Et on croit par notre cœur. То есть вера связана с твоим сердцем, с Ça veut dire решением que своего la сердца. foi est en commun accord avec ton cœur. Хотя они различны, эти два понятия, Bien que ces deux notions sont différentes, но они взаимосвязаны. ils sont dépendants l'un de l'autre. Итак, надежда – это прежде всего душевное состояние ожидания тех событий, которые все еще в будущем. L'espérance, c'est quand nous attendons des choses qui vont arriver dans notre futur. Вера же – состояние сердца или же нечто реальное, определенное внутри тебя, которое говорит, что сейчас, то есть ты просто убежден в этом. Et la foi, c'est ce que tu as la confirmation au niveau de toi, que c'est maintenant que cela va se passer. Библия говорит нам об Аврааме. La Bible nous parle d'Abraham, Римлянам 4, 18. le livre de Romains 4, 18. Что Авраам, он с верой к надежде поверил. Он с верой к надежде, то есть Авраам, отец веры, он с верой к надежде поверил с надеждой. Значит, он с верой к надежде поверил с надеждой. То есть его вера была связана с той надеждой, которая была у него. Sa foi était par rapport à l'espérance qui était en lui. Надежда – это ожидание, L'espérance, c'est l'attente которое поддерживает твою веру. qui vient pour soutenir ta foi. Надежда – это ожидание, которое поддерживает твою веру. L'espérance, c'est ce qui soutient ta foi. Кто находится между живыми, тому еще есть надежда. Celui qui se trouve parmi les vivants a encore de l'espérance. Как я говорил в начале, Comme je l'ai dit au début, знаете, год прошел, он непростой. l'année vient de terminer, elle n'a pas été facile. Он непростой. Elle n'a pas été facile. И иногда выходит так, что верующий начинает думать, что у меня веры не хватило. Et parfois, les chrétiens pensent que je n'ai pas eu assez de foi. Или у меня нет веры. Ou bien je n'ai pas de foi. Знаете, как бы ты о себе не думал, Malgré ce que tu penses de toi-même, тебе и мне, нам нужно знать одно. toi et moi, nous devons connaître, savoir ensemble. Пока мы живы, у нас должна быть надежда. Pendant que nous sommes encore vivants, il y a encore de l'espérance. И твоя надежда – это не на сегодня. Et ton espérance, ce n'est pas aujourd'hui. Твоя надежда – это на будущее, что Ton в espérance, c'est dans le будущем futur. Бог усмотрит для меня. Et que dans le futur, le Seigneur va pourvoir pour toi. Бог имеет нечто для меня. Le Seigneur a quelque chose pour Бог toi. восполнит мою нужду. Et le Seigneur va répondre Бог à tes ответит besoins. на то, что Он в этом году не ответил. Le Seigneur va répondre à ce qui n'a pas répondu cette année. Имей надежду.
est de l'espérance. Имей надежду. Est de l'espérance. Надежда – это больше, нежели просто желание. L'espérance, c'est plus que le désir. Потому что надежда имеет отношение к будущему. Parce que l'espérance a une relation avec le futur. И надежда всегда связана с чем-то прекрасным, хорошим. Et l'espérance est toujours rattachée à quelque chose qui est bon. Надежда не связана с чем-то, который, плохим. Обычно надежда, я надеюсь, что я послезавтра умру. Такого надежды не бывает. L'espérance n'est pas rattachée à quelque chose de mauvais, que tu as de l'espérance que demain je И vais я надеюсь, что там, я не знаю, это не надежда. et que j'ai de l'espérance que je ne sais pas, ça c'est pas de l'espérance. Надежда, она всегда связана с чем-то добрым. L'espérance est toujours rattachée à quelque chose de bon. И надежда связана с чем-то более-менее реалистичным. L'espérance est toujours rattachée à quelque chose qui est réel. То есть, если я сейчас говорю, я надеюсь, я проживу 700 лет, это тоже не надежда. Si je vous dis maintenant que j'ai de l'espérance que je vivrai 700 ans, ça c'est plus de l'espérance. Аминь. Amen. Надежда, она связана с чем-то, который добрым всегда. Она всегда связана с хорошим, с добрым. Надежда всегда. L'espérance est toujours rattachée à quelque chose qui est bon, c'est quelque chose qui est merveilleux. И надежда, как я сказал уже, это связано с чем-то, который реалистичным. Et comme je l'ai déjà dit, l'espérance est toujours rattachée à quelque chose qui est réel. Не просто взято, знаете, как просто так, беру вот верой. Нет. Pas juste que je le prends par la foi, non. Поэтому фактически надежда помогает твоей вере. Voilà pourquoi on pourrait dire que l'espérance est de ta foi. Потому что вера идет чуть дальше. Parce que la foi va au-delà. Вера опирается на эту надежду, чтобы идти дальше. La foi prend apport sur ton espérance pour aller. Вера, она пропитывается надеждой, которая у тебя есть. Et ta foi est nourrie par l'espérance que tu as. Поэтому даже если надежда у тебя есть, Même si tu as l'espérance, ты надеешься на это. И когда ты веришь, у тебя внутри уже надежда есть. То есть есть какая-то искра, есть что-то, есть то маленькое, оно есть у тебя внутри. quand tu as de l'espérance et quand tu as la foi que tu penses déjà, tu as déjà cette espérance en toi. И вера приходит на основании этой надежды и идет дальше. Et la foi vient sur la base de cette espérance et vous allez un peu plus. Аминь. Amen. Поэтому у тебя должна быть надежда. Voilà pourquoi tu dois avoir de l'espérance. Не потеряй надежду. Ne perds pas ton espérance. Не разочаруйся. Tu ne dois pas être dessus. Это просто этот год прошел, и все, это не конец жизни. C'est seulement cette année qui vient de passer, mais ce n'est pas la fin de la vie. Это просто год прошел, и все. C'est seulement l'année qui vient de passer. Бог остается Богом. Le Seigneur demeure Seigneur. Аминь. Amen. Просто год прошел, и все. Это seulement l'année не passée. катастрофа, это не C'est смерть, pas ты не une умер. catastrophe, c'est pas la mort, tu n'es pas morte. Кто находится между живыми, тому еще есть надежда. Celui qui se trouve parmi les vivants a encore de l'espérance. Потому что я замечаю следующие моменты. Parce que j'ai remarqué certains moments, Из-за того, что мы не получили какой-то ответ, который мы хотели le получить, fait que nous n'avons pas reçu la réponse à quelque chose que nous avons voulu obtenir, мы начинаем терять упование на Бога. nous commençons à perdre l'espérance en Dieu. Мы начинаем терять надежду. Nous commençons à perdre cette espérance dont nous parlons. И наша христианская жизнь начинает идти слабо и слабо. Et notre vie chrétienne devient faible, faible et faible. Библия говорит, кто находится среди живых, тому еще есть надежда. La Bible déclare que celui qui se trouve au milieu de ceux qui sont vivants, il a encore de l'espérance. И когда я рассматривал это предложение, этот стих, Et quand je regarde cette parole, есть вещи, которые мне очень сильно пришли в сердце. il y a des choses qui me sont venues d'une façon forte dans mon cœur. Глагол «находиться». Le verbe se trouver. Знаете, казалось бы, мы знаем глагол «находиться». Это Oui, тут nous всё connaissons le объяснять. verbe se trouver. Написано, торговые слова русского языка, написаны такие слова. Il est écrit en russe. Это наличествовать, иметь место или же присутствовать. Ça veut dire que avoir l'existence et exister. То есть, Ça veut dire
kto nachodится между живыми. Тому еще есть Celui надежда. qui se trouve parmi les vivants, celui-là a encore de l'espérance. Значит, нам с тобой нужно находиться. Вот глагол находиться. Мы должны находиться. C'est-à-dire, toi et moi, nous devons nous trouvons. Le verbe se trouver. Почему я заостряю внимание на этот момент? Pourquoi j'attire l'attention à ce moment? Потому что иногда из-за наших болей или же неразрешенных вопросов или еще не полученных ответов Pourquoi? Parce qu'il arrive que des questions que nous n'avons pas reçues des réponses, и в нашем сердце приходит разочарование. et dans nos cœurs, nous avons des déceptions. И очень часто Et souvent, дьявол или же враг питает нас, le diable essaie чтобы мы ушли от, то есть мы как бы, чтобы мы спрятались, да, или закрылись в себе, вот лучше так скажем, да. que nous nous refermons en soi. И не только сердцем, Pas juste le cœur. даже физически даже стараться уже не быть очень контактным с другими людьми. Même de façon physique, on essaie de ne plus avoir le contact avec les autres. То, что сердцем, это понятно сразу, Ouais, ce qui est du fait qu'on se referme en soi par rapport au cœur, ça on comprend. это сразу. И как второй шаг, человек отходит от, так скажем, от других людей. C'est-à-dire le deuxième point, c'est-à-dire la personne n'est plus dans le contact physique avec d'autres personnes. У кого есть дыхание, тому еще есть надежда. Celui qui a encore la respiration a encore de l'espérance. Когда мы смотрим эти две части, и потом и собака лучше, чем мертвый лев, Quand nous regardons ces deux points et quand on dit aussi que le chien vivant est mieux qu'un lion mort, значит, кто живой, тут речь идет не о том, что он живой, он здоров, он весь, не об этом речь идет. То есть эти два через запятую, они как бы одинаковые. То есть кто живой, как бы еле-еле еще живой, о чем речь идет. То есть кому, едва живой, он еле-еле еще дышит. Но пока он находится среди людей, есть надежда. et quand on parle de celui qui est vivant ici, on ne parle pas seulement d'être physiquement en bonne santé, mais on parle de celui qui a encore le souffle. Voilà pourquoi s'il est parmi les vivants, celui-là a encore de l'espérance. И некоторые люди, Et d'autres personnes, они попадают в таком искушении, как я уже сказал, они прячутся, и у них возникает ситуация, как у Лаиса. et il y a d'autres personnes qui auront des situations comme les Laïs. Лаис – это был город. Laïs, c'était une ville Книга Судей, 18 глава. dans le livre Juge, le chapitre 18. Книга Судей, 18 глава. Там написано, что есть жители Là-bas, c'est écrit qu'il y avait des habitants. Лаиса, они Лаисия. построили город свой, Ils ont créé leur ville который был далеко от других городов. qui était loin d'autres villes. Они сами, то есть они, и написано там две характеристики. Et là-bas, c'est écrit, il y a deux caractéristiques là. Их город был отдален, Que leur ville était loin des autres. и второе, Deuxième, они ни с кем не имели дела. et ils n'avaient pas le contact avec d'autres personnes. Это в книге Судей, 18 глава. C'est dans le livre de Juge, le verset 18, le chapitre 18. И однажды, когда напали на них, Et un jour, on est venu les attaquer. написано там, что некому было им помочь. Почему? Или Ну, эти- потому что далеко и ни с кем не имели дела. Il est écrit que quand on les attaquait, personne ne pouvait venir les aider parce que eux, ils n'avaient pas de contact avec les autres. Цель дьявола, чтобы, когда ты еще не получил ответ на твои вопросы, ты разочаровался, закрылся и ушел. L'objectif du diable est que quand tu n'as pas encore reçu ta réponse, que tu sois renfermé en toi et que tu sors de la présence. Эту ошибку не нужно делать. Il ne faut pas faire cette erreur. Аминь. Amen. Тому, кто находится среди живых. Celui qui se trouve parmi les vivants, Постарайся, как бы тебе тяжело не было, et c'est même si c'est difficile pour toi, как бы тебе трудно не было, quelle que soit la difficulté, старайся быть среди живых. et fais un effort d'être parmi les vivants. Постарайся, не уединяйся, не прячься. Ne reste pas dans ton coin, ne va pas te cacher. Когда вы читаете внимательно эту историю за Лаис, Et quand vous lisez cette histoire de l'Haïtien,
Napesa na tamsho itabule ludi bespech ni buli tu ani fsio imiele ani jili kharasho fsio bula kharasho nik. Il est écrit, ce sont des gens qui avaient tout ce qu'ils avaient besoin. Tout était bon chez eux. Ani nikada ni duma shona nik na pas doute. Ils ne pensaient jamais qu'on pourrait les attaquer. Kada prishla Mais quand il y a eu une attaque, nika mupa moch. personne ne pouvait les aider. Tout chileve katu ani ko fsio imiele. Bien qu'ici, ils avaient tout. No to chom mwig ya gavaru eta chilevek katuri vapshe oni chivoni miet on itak ranien uje. Moi, je parle de cette personne qui n'a rien, qui On est déjà patsiv même on blessée. patsiv to vagoni on yele jivoy. Et c'est une personne qui vit d'une façon un peu difficilement. Le yemu shon shokoch uiti niet. Mais lui, il va encore sortir de la présence du Seigneur. Niet. Non. Ti deja asasa gidi yes jivoy. Tu dois rester là où il y a les personnes qui sont vivantes. Amen. Amen. Et kanisha bu tu vas pose a passer kak panyat jivoy lui takto. Et ta question, oui, pasteur, c'est qui des personnes vivantes? Smatriti. Regarde. Et il va être sick, c'est les appeler na pas travel. Et regarde, quand nous lisons cette parole, il faut bien la comprendre. Kto na kotsa mejo jivoy mi tamu shus na dejda jivoy pios luchi miotamu lvu. Celui qui se trouve parmi les vivants a encore de l'espérance. Un chien vivant est mieux qu'un lion mort. C'est comme si ils se contredisent. On voit ici le lion qui est mort, le chien qui est vivant. Et regardez la taille. Ici, le petit chien, il est encore vivant. Ici, le lion qui est grand de taille est mort. J'ai vu, mais tu sais que tu as dit non, j'ai vu, yani sio no tout o kavosho dikani yele isho yes tishine umer no isho yes kakota no agori kakota chance isho yes utibia. Ici on parle de celui qui a encore une petite respiration, qui vit encore. Amen. Amen. Peut-être que tout a été j'ai vu lui dire. Voilà pourquoi c'est qui ces personnes vivantes. Yes c'était razvedina. Et si tu es divorcé, j'ai vu état que tu vivants, ce sont des personnes qui ont des familles. Yes li. Vi permette tu votre achom rechidiot. Comprenez Yes li ti bolen. Et si tu es malade, je vois état que tu zdarov. Vivant c'est celui qui est en bonne santé. Yes li ti biedni. Si tu es pauvre, je vois état que tu luche состояние. Vivant c'est celui qui a les possibilités. Voilà comment il faut comprendre ce passage biblique. Et maintenant, écoute-moi très attentivement. Souvent, qu'est-ce que nous remarquons? Les personnes qui ont les mêmes problèmes, souvent, ils s'attirent. Ils s'attirent. Et tu vas voir que ceux qui sont divorcés sont toujours avec ceux qui sont divorcés. Bien sûr, je comprends qu'ils ont le même mal. C'est à peu près les mêmes problèmes. Il peut avoir la différence dans la profondeur. Mais si on voit, c'est à peu près les mêmes problèmes. Je ne suis pas contre ce genre de rencontre. C'est normal. Nous voulons soutenir les autres. Non, pas soucheti. Mais écoute-moi. Si la personne va rester seulement de cette façon, rien ne va changer. Il doit se trouver parmi ceux qui sont vivants. Pour qu'il ait de l'espérance. Vous n'avez pas compris. Amen. Amen. Si la personne ne voit pas cela, bien sûr qu'il a mal. Que живым, где есть семья, где те общаются с теми, которые, ну как бы, казалось бы, радуются, семья, дети, муж, жена, это больно, потому что она сталкивается с этой проблемой. Bien sûr que pour une personne divorcée, quand il vient dans le milieu des personnes qui sont mariées, qui parlent de la famille, il a mal parce qu'il est divorcé. Non, послушайте. Mais écoute-moi très bien. Это боль, которая придет к тебе к исцелению. C'est un mal qui va t'apporter la guérison. Amen. Если человек останется только там, общаться со своими, как сказать, подобными. Si la personne reste seulement dans cela, il va seulement avoir le contact avec ceux qui lui sont semblables. Эти раны,
Et ces blessures, мы просто друг другу как да рассказываем, оно не меняется. ces blessures ne vont pas changer parce que nous allons seulement partager les blessures avec les autres. Поэтому, если еще дыхание есть, Voilà pourquoi si tu as encore une lueur de respiration, найди живые. cherche des personnes vivantes. Ладно. Амин. Amen, amen. Ищи живые. Cherche des personnes vivantes. О, я такой бедный, Oh, je suis pauvre. да, те там они богатые, Ceux-là, ce sont des riches. Ils что ont с ними tout. дружить? Pourquoi je vais Они me гордые. faire des aliments, avec eux? Ils sont hautains. Нет, это ты гордый. Non, c'est toi qui es orgueilleux. Это ты прячешь свою гордость тем, что они гордые. C'est toi qui es orgueilleux parce que tu caches ton orgueil du fait de déclarer que les autres sont orgueilleux. Я не говорю, что богатые не бывают гордые. Я просто говорю Je ne dis в pas que контексте les проповеди. riches Амин. sont toujours orgueilleux. Je ne dis pas cela. Ищи, чтобы общаться с живыми, с теми, которые, возможно, у них получается. Cherche la communication avec des personnes qui sont vivantes. Возможно, ты что узнаешь, как эта жизнь придет к тебе, ты что узнаешь. Peut-être que tu apprendras quelque chose, la vie viendra aussi en toi. Но что из того, что ты скажешь, нет, я только пойду к теми, которые, как я, страдаю. Mais qu'est-ce qui va arriver si tu vas seulement avoir la communication avec des personnes qui souffrent, qui ont les mêmes problèmes que toi? Возможно, ты умрешь там. Peut-être que tu vas mourir là-bas. Повторяю, я не говорю, что мы должны бросать своих друзей и так далее. Поймите правильно, да, я просто показываю ударение. Я Je просто ne dis показываю. pas que nous devrons laisser nos amis. Je voudrais que vous me compreniez très bien. Je montre seulement où nous devons mettre l'accent. Кто находится среди живых, Celui qui se trouve parmi les vivants, тому есть надежда. celui-là a de l'espérance. Амин. Amen. И здесь дьявол очень многих ловит. Et souvent ici, le diable attrape beaucoup de personnes. Нет, а что там пойти к ним на праздник или там гулять, они там все семьями будут, а что я там буду делать? Pourquoi tu vas aller là-bas, la fête, tous en famille? Qu'est-ce que tu vas faire là-bas? Ну что, лучше, что вы соберетесь одни незамужние, одни неженатые, и что с этого? Quoi? Tu penses que c'est mieux de rester avec des personnes qui sont célibataires? Qu'est-ce qui serait de bon en cela? Здесь надежда почему? Ici, l'espérance, pourquoi? Ты видишь, то есть твои глаза, они еще живут какой-то надеждой, ну какой-то вера. То есть, я повторяю, тут и больно, ты должен через эту боль пройти, я повторяю, это не просто. Но ты видишь что-то, которое ты хочешь это иметь, твоя надежда еще живет, и есть реально, есть возможность. Ну, есть же люди, живут же, они же проходят проблемы, но живут же люди. Почему мы не можем? Et ici, tu vois des personnes qui ont ce que tu veux avoir, tu vois ça avec tes yeux, tu vois qu'ils sont mariés, et tu vois cela. Bien que ça fait mal pour toi, tu veux aller avec eux. Ты можешь пройти через это, ты я хочу тоже. Tu peux passer au travers parce que tu dis, je peux aussi. А когда вы тут соберетесь, вот, 4 парня, Mais si vous просто êtes ici все разведенные seulement парни. 4 garçons qui sont célibataires ou bien qui sont divorcés, О чем часто будем говорить? vous allez parler de quoi? Какие женщины плохие? Quoi? Que les femmes sont mauvaises? Или анекдоты про женщин? Et vous allez vous parler des anecdotes par rapport aux femmes? Я не говорю, что нельзя дружить. Поймите Je ne правильно. dis pas, c'est pas bon d'avoir des amis, c'est pas ce que je dis. Мы можем иметь эти проблемы, то есть мы друг друга поддерживаем, но. Nous pouvons avoir les mêmes problèmes et nous nous soutenons mutuellement, mais non, on fait très attention. Амен. Amen. Амен. Amen. Я понимаю, что это такая проповедь немножко, как-то вещи будут больно делать, шокировать, но это истина. Je comprends que c'est une prédication qui est un peu, peut-être il y a certaines choses qui peuvent vous toucher. Это заставляет думать. Et ça nous permet également de réfléchir. Псу живому лучше, нежели мертвому льву. Un chien vivant est mieux qu'un lion mort. Вы понимаете, что мне нравится в этом? Vous comprenez qu'est-ce que j'aime dans cette partie? Не написано, что псу живому есть слово лучше. Лучше говорит, что это худше, это лучше. Ici, il y a un mot, on dit meilleur. Meilleur, on dit qu'il y a quelque chose То qui есть est... говорится о качестве. On parle de la qualité. Поэтому твои друзья, которые они того, с той же проблемой с тобой, они просто лучше было бы так делать. Tes amis qui ont les mêmes problèmes avec toi, bien sûr, c'était un peu beaucoup meilleur pour toi que ce soit d'autres qui ont la vie. Аминь. Слово лучше. Ici, on parle de meilleur.
Теперь, когда мы даже подбираем вопрос живые, Et quand nous parlons des questions de la vie, здесь написано, что даже живой пес лучше, нежели мертвый лев. ici il est écrit qu'un chien vivant est mieux qu'un lion mort. Иногда такие вещи возникают у нас, как верующие, духовные. Parfois, ce genre de problèmes nous arrivent comme des chrétiens du côté spirituel. Я хочу взять духовную сферу немножко. Je vais prendre le sphère spirituel. Есть люди, Il y a des personnes, верующие, des chrétiens, спокойных веков. qui prient depuis longtemps. Год, два, 25 лет, 2, 30, нет 3, разницы. 25 ans, 30 ans sont des chrétiens. То есть грива большая, духовная грива уже большая очень. Ils ont déjà une crinière chrétienne un peu plus grande, Но они уже мертвые. mais ils sont déjà morts. То есть грива осталась. La crinière est restée. Грива осталась. La crinière est restée. Но не ведись на эту гриву, Ne regarde pas cette crinière, потому что он там внутри мертв. parce qu'à l'intérieur, il est mort. Я не говорю, что кто давно в Боге, это плохо. Je ne dis pas que celui est dans le Seigneur depuis longtemps, c'est mauvais. Если грива есть, и он жив, к нему даже я не подойду. К Et этому si льву. la crinière existe encore, qu'il est encore vivant, je ne vais pas m'approcher de lui. К такому льву он тебя съест. То есть, пока что он живой, он имеет жизнь. Parce que ce lion qui a cette grande crinière, il a encore la vie en toi, il va te dévorer. Но Mais ты должен быть внимательным. tu dois être attentif. Иногда в церкви Parfois, l'église, человек новообращенный, не очень давно верующий. tu vois quelqu'un qui il n'y a pas longtemps qui a donné sa vie au Seigneur, И кто-то давно et верующий. il y a d'autres personnes qui sont là depuis longtemps, Грива. et il a déjà une crinière, 15 лет ça христианства. fait déjà 15 ans, c'est un chrétien, 20 лет христианства. 20 ans, c'est un chrétien, 7 лет, 5, нет разницы. 7, 5, pas de différence. И тот новый. Et voilà ce nouveau qui vient de donner sa vie à Jésus. Знаешь, подожди, я тебе расскажу. Il dit, écoute, attends, moi je vais t'expliquer, attends. Узнай, там кроме гривы, там жизнь еще есть или Essaie un там peu de ничего уже нет? savoir, à part cette crinière, est-ce qu'il y a encore la vie en cette personne? И я тебя спрашиваю, как ты давно верующий. Мы с тобой, кроме нашей гривы, жизнь там еще есть или нет у нас? Je me pose la question et je te pose la question. Toi et moi, à part notre crinière, est-ce qu'il y a encore la vie à l'intérieur de nous? Вот то, что важно. Voilà ce qui est important. И написано, что живой пес лучше, нежели такой лев. Et il est écrit qu'un chien vivant est mieux qu'un grand lion. Знаете почему? Потому что у собачки хоть гривы нету, хоть он маленький, какой-то такой дворняга, нет разницы, он еще может лаять. И это уже хорошо. Comme il est écrit, le chien, bien que c'est encore un chiot, qu'il a encore la respiration, il est encore mieux. Амен. Amen. Амен. Amen. Что тебе от того, что большой лев мертвый лежит возле входа? Ну, видно, значит, он мертвый. Или собака, кто тебя разбудит ночью? Pour toi, qu'est-ce qui est avantageux d'avoir un grand lion qui est mort, qui est devant ta porte, qui est là, ou bien un petit chien qui pourrait te réveiller la nuit? Если вор придет, Et si le voleur этот arrive, лев, хотя он такой большой, et ce грива lion qui est такая mort, вся. même qui est grand, qui a une grande crinière noire, Послушай, écoute-moi, ни одного звука не будет. il n'y aura pas aucun bruit. А этот маленький собачий, Mais ce petit chiot, и не только тебя разбудит, и соседей il разбудит. ne va pas juste te réveiller, il va également réveiller ton voisin. Я образно вам, я думаю, что вы понимаете, о чем я говорю. Je parle pour que vous compreniez de quoi je parle. Поэтому, Voilà pourquoi,
Когда мы говорим о жизни среди живых, и то посмотри, не обращай внимания на наружности. Посмотри, там, есть ли там в этом человеке жизнь или нет, или просто наружность осталась у него. Et quand nous parlons de la vie parmi les vivants, quand tu regardes cette personne, ne regarde pas seulement l'extérieur, regarde à l'intérieur. Est-ce qu'il y a encore la vie dans cette personne? Потому что тебе нужна жизнь, тебе не нужно то, что внешность его, тебе нужно, чтобы он тебе передал что-то, которое он, возможно, имеет. Tu as besoin de la vie, tu n'as pas besoin de regarder son extérieur. Tu as besoin qu'il puisse avoir la vie pour te transmettre cette vie. Амен. Amen. Амен. Amen. Вы все помните притчи о добром самарянине? Vous vous rappelez du proverbe du bon samaritain? Там написано, что человек шел из Иерусалима в Иерихон, Il est écrit que la personne partait de Jérusalem à Jéricho. и на него напали, избили его, оставили его едва живым. Et on dit que les bandits ont sauté sur lui, on l'a bien frappé, on l'a laissé presque à moitié mort. Амен. Amen. Смотрите, оставили его не мертвым, Ils l'ont laissé pas mort, едва живым. à moitié mort. Он еще был жив. Il était encore vivant. Хоть едва, но он Bien был que жив. il était à moitié mort, il était vivant. Амен. Amen. Пока Tant que есть дыхание, il y a la respiration, есть надежда. il y a l'espoir. Амен. Amen. Думал, что он мертв. Ils pensaient qu'il est mort, Кинули его. ils l'ont jeté, Но он был только едва. mais il était seulement à moitié. Он не умер. Il n'est pas mort. Дыхание еще было. Il avait encore la Дыхание respiration. еще было. Il avait encore la Дыхание respiration. еще было. Il avait encore la Дыхание respiration. еще было. Il avait encore la respiration. Потом прошли 2 гривы. Вы понимаете? Потом написано, что прошел священник. Прошел священник. Après, le sacrificateur est passé. И после него прошел левит тоже. Et après, il est passé un lévite. Это, конечно, другая тема, можно там пойти. Но я просто показываю C'est ну, un autre суть. thème. J'essaie un peu juste de montrer le Одна грива прошла, самая большая, больше грива, Il y a священник. une grande crinière qui est passée, la plus grande, le sacrificateur. Грива прошла, La посмотрела. crinière est passée, elle a vu Слава Господь Саваоф. et dit gloire à Dieu, Savao. Je suis pressé, je dois partir. Я должен пойти служить. Ну, Je я dois это aller я servir. говорю. Вот грива. Voilà la crinière, Большая грива. une grande crinière. А внутри сострадания нет. À l'intérieur, il n'avait absolument rien. Rien, Pas de нет compassion, сострадания. absolument rien. Левит тоже прошел. Et les Lévites sont passés également. Один левит прошел, написано, что левит est он passé. подошел. Il Левит dit même, тот подошел, il est venu, посмотрел. il a vu cette personne qui était à То moitié есть morte. он подошел и посмотрел. Il est venu vers cette personne, il a regardé. Слава Богу, Il dit gloire à Dieu. что этот человек, который лежал, Et que cette personne qui est ici par terre, он не был как человек из Лаиса. il n'était pas comme une personne de Laïs. Амен. Amen. То есть он был едва живым, Il était à moitié mort, но он был возле той улицы, где люди еще проходят. mais il était à côté de la route, là où les gens passaient encore. Амен. Amen. Он был на той улице, где еще люди проходят. Il était sur cette route, là où les gens passaient encore. Вы не понимаете. Vous ne comprenez Он был pas. там, где еще люди могут пройти. Il était là où les gens pouvaient encore passer. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Поэтому у Voilà него был pourquoi. шанс. И грива большая прошла. Il avait la chance, même une grande crinière est passée. Но грива не увидели его. La crinière ne l'a pas vu. Наверное, грива мешала. Peut-être la crinière était tellement grande qu'elle l'empêchait de regarder. И вторая грива, ну чуть Et меньше. la deuxième crinière, un peu plus petite, Но она была маленькая, поэтому смог увидеть elle издалека. était petite, elle a pu voir. И она написала, что левит подошел, Et c'est écrit que le Lévite s'est approché, посмотрел. il a regardé. Конечно, некоторые взят времена закона, что нельзя им касаться. То есть, Bon, je ne vais pas prendre le temps потому pour что Иисус взял expliquer la пример, loi. кто ближний. Parce que Jésus a pris l'exemple pour démontrer qui était plus proche. Я понимаю, о чем эту историю точно. Я просто показываю иллюстрацию другую. Je comprends de quoi on parle dans cette histoire, mais je vais montrer une autre illustration. И потом третий подошел самарянин. То есть у него ни гривы, вообще даже начала гривы нет. Et le troisième est passé qui était le Samaritain. Il n'avait même pas une crinière, même pas un début de crinière. Но у него было сострадание. Mais lui, il avait la compassion. Аминь. Amen. У него было сострадание. Lui, il avait la compassion. Он не был раненым. Il n'était pas blessé. Он тоже не лежал там.
Et il n'était pas aussi à côté de celui qui était par terre. Poetamu on bul sile pamoja tamu. Voilà pourquoi il était en force d'aider l'autre. Amen. Amen. Na pisamos onus. Vzial, On dit qu'on a yele, pris, vzial yevo. il a pris. Yesi bion toje lejal tom je samu sastayani kakitot. Kaka no gwivo padniat. Mais si lui il était tombé, il avait le même état que celui qui était à moitié mort, comment il allait l'aider? Anibi oba lejali polu miorto mifsio. Les deux seront sur terre à moitié morts. No on buil pratsapalo justus. Yesli tot lejali yediva jivim on email juste. L'autre était de l'autre côté. S'il y a l'autre qui était par terre, qui était à moitié mort, mais lui, il avait la vie. Amen. Amen. Utavo uje sili nebuila uitava sili buile. Et l'autre n'avait plus de force, mais celui-là, le Samaritain, avait encore la force. Poetamon smok padniativo. Voilà pourquoi il a pu le soulever. Na svoju kak oslik Il l'a mis sur son chameau i atvios. et il l'a amené. Yesi tavo razvoni kipabili zabrali fsediengi. Et si celui-là, les bandits l'ont frappé, ils ont pris tout l'argent. Uitava ishobuli diengi on zaplatila. Et le Samaritain, il avait encore l'argent, c'est Là, avec là, ça qu'il a là. payé. Amen. Voilà. Amen, amen, amen. Poetamo Voilà pourquoi neza krivaisia. ne, tu Tolka ne dois ftsieka pas toli pakoja na t'enfermer. tibia. Ne reste pas seulement avec ceux qui partagent le même problème que toi. Drujistiemi katoli imeut bosh chem to shuti Tu imeish. dois avoir des relations avec ceux qui ont plus de ce que tu veux recevoir. Amen. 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 Izatavo što oni bil boljen, izatavo što oni bil rani, izatavo što oni ležali, izatavo što oni bili diengi, все это utavo уже не было. Et du fait qu'il n'était pas malade, du fait qu'il n'était pas blessé, du fait qu'il avait encore l'argent, l'autre qui était par terre, presque mort, n'avait plus ça. И он смог этим послужить тому, кто лежал. Et ça lui a permis, avec ce qu'il avait, pour aider celui qui n'avait plus rien. Amen. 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 Поэтому это иллюстрация, которая показывает нам, Voilà, c'est l'illustration qui nous montre что мы, que nous, как люди, comme des personnes, должны знать, nous devons savoir, пока есть дыхание, tant qu'il y a la respiration, есть надежда. il y a encore de l'espoir, il y a de l'espérance. Amen. Amen. Пока есть дыхание, Tant qu'il y a la respiration, il y a le souffle de есть vie, надежда. il y a encore l'espoir, il y a de l'espérance. Не прячься, Ne te renferme pas. не уходи далеко. Ne va pas loin. Не уходи на той улице, кто никто не проходит. Ne va pas sur la rue là où il n'y a personne qui passe. Ты там и умрешь. Tu mourras là-bas. Как хочешь, подползай. Comme tu veux. Essaie un peu Подползай хоть там, где люди проходят. arrange-toi à être sur la route là où il y a des gens qui passent. Подползай, как хочешь. Essaie un peu de faire tout ce que tu peux. И общаясь Et quand tu as la communication с этими живыми. avec des personnes que nous avons dit vivantes, Посмотри, эти живые. Они живые на самом деле или у них форма жизни осталась? essaie un peu de voir est-ce que ces personnes sont vivantes ou bien c'est seulement la forme de la vie qui est restée en eux. Если только форма, Si c'est seulement la forme, они не смогут тебе помочь. il ne peut pas t'aider. Они не смогут тебе помочь. Il ne peut pas t'aider. Тому, кто находится среди живых, у кого еще надежда есть. Celui qui se trouve parmi les vivants, il a encore de l'espérance. Amen. Amen. Храни эту надежду. Tu dois conserver cette espérance. Возможно, ты лежишь на дороге Peut-être que tu es là tout au long de cette route, в этом году и закончишь следующий год. cette année, et que tu es en train de rentrer dans l'année prochaine. Не теряй надежду. Ne perds pas ton espoir. Ton Дыхание espérance. есть? Tu as encore le souffle de vie, Храни это. tu dois conserver cela. Надежда должна остаться у тебя. L'espérance doit rester en toi. Надежда, что следующий год будет лучшим. L'espérance et l'espoir que l'année prochaine sera meilleure. Не потому что год будет лучшим. Ce n'est pas parce que l'année sera meilleure. Год от года, год ничего сам по себе не делает. L'année ne fait rien en elle. Бог, Dieu которому ты веришь, que tu crois, Он поменяет все, c'est lui qui va tout changer. и год твой станет лучшим. Et ton année sera meilleure. Амен. Amen. Prie pour toi. Там, где в этом году ты не увидел ответ, как ты хотел бы, или ты Là хотела бы, où cette année tu n'as pas vu ou bien tu n'as pas vu la réponse ou bien tu n'as pas reçu la réponse que tu voulais avoir. просто храни надежду. Essaie de conserver l'espoir et l'espérance. И верь Богу, Et crois en Dieu что следующий год que l'année prochaine, будет по-другому. ça sera d'une autre manière.
Vartimei, il veut juste поменял стожи. Bartimée, sa vie a également changé. Он стоял у дороги. Il était carrément sur la route. Он стоял у дороги. Il était sur la route. За много времени, много людей прошло по этой дороге. Beaucoup d'années, beaucoup de personnes sont passées par cette route. Возможно, он думал, этот год тоже так и будет. Peut-être il a pensé que cette année, ça serait aussi pareil. Но, Mais, как получилось, на его улице проходил сам Иисус Христос. il est arrivé que sur cette ruelle passait lui-même Jésus-Christ. Амен. Amen. И жизнь Вартимея изменилась. Et la vie de Bartimée a changé. Амен. Amen. Это человек, который лежал у колодца, как его, в Вифезде, где там 38 лет, он там был больной. Et la personne qui était signe de Bethesda, Иисус пришел туда, он не ожидал. il ne s'attendait pas. Но был день, когда Иисус туда пришел. Un jour, Jésus est venu à cette piscine. Но у этого человека надежда была, но еле-еле осталась надежда. Он говорит, хочу, но кто-то всегда передо мной идет. Но вот, был все равно, надежда была, я тоже хочу. То есть он все надеялся. Но фактически он понимал, что трудно. Но хочу туда. Et cette personne avait une petite espérance seulement parce qu'il disait que je veux, mais je veux que quelqu'un qui me jette. Il avait cette espérance, mais il voyait qu'il n'y avait personne pour le jeter. Возможно, ты уже годы тоже проблемы. Та же самая God is God of God. Peut-être dans ta vie, chaque année, même problème, tu as toujours le même problème, tu n'as pas la solution. Верь Богу, молись Ему, Crois en Dieu, prie чтобы следующий год, que l'année prochaine, чтобы Иисус прошел мимо тебя. et que Jésus passe là où tu es. Аминь. Amen. Чтобы Иисус прошел возле тебя. Que Jésus passe là où tu es. Чтобы Иисус прошел там, где ты будешь находиться. Que Jésus passe là où tu vas te trouver. Я повторяю, не чтобы пастор прошел, нет. C'est pas que le pasteur passe. Повторяю, не чтобы брат прошел, нет. Je répète, pas que le frère passe. Чтобы муж прошел, нет. Je ne dis pas que le mari passe. Чтобы Иисус прошел рядом с тобой. Je dis que Jésus passe là où tu seras. Аллилуйя. Alléluia. Молись об этом. Prie pour ça. Иисус, Et Jésus, в этом году et cette année, проходи passe мимо меня. là où je suis. Но Mais позволь мне узнать тебя. permets-moi de te connaître. Аминь. Amen. Позволь мне узнать, что это ты, который идешь. Permets-moi de reconnaître que c'est toi qui vas passer. Позволь мне увидеть, что это ты, Иисус. Permets-moi de voir que c'est toi qui vas И passer. измени мою Et жизнь. change ma vie. Измени мою ситуацию. Change ma situation. Исцели меня. Apporte-moi la guérison. Поменяй все, Иисус. Change tout, Jésus. Аминь. Amen. Аллилуйя, Господь Иисус, мы Alléluia, благодарим Тебя. Jésus-Christ, nous te remercions. Благодарим Тебя, драгоценный Бог. Ты Nous благ, te и Ты remercions. прекрасен. Nous te remercions, tu es bon, tu es merveilleux. И Ты здесь среди Et нас. tu es ici parmi nous. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Спасибо за Твое Слово. Merci pour ta parole. Спасибо, Господи Боже, за Твое Слово. Merci, Seigneur, pour ta parole. Господи Боже, Seigneur, у каждого из нас chacun d'entre nous, есть какие-то сферы, il y a des sphères где мы в этом году ничего не увидели. où dans cette année, nous n'avons rien reçu, nous n'avons rien vu. Конечно, это по нашим взглядам мы ничего не получили. Oui, bien sûr, la manière dont nous pensons, nous n'avons rien reçu. Но мы не знаем, как там Ты, Бог, все усматриваешь для Mais нас. nous ne savions pas comment toi, tu as prévu cela pour nous. Господи Боже, Seigneur, год, который начинается, que l'année qui commence, Боже, мы представили этот год пред Тобой. et nous ramenons cette année devant toi. И мы молимся, Господь. Et nous prions, Seigneur. Мы хотим увидеть Твою славу в нашей Nous жизни. voulons voir ta gloire dans nos vies. Мы хотим увидеть Твою славу в нашей церкви. Nous voulons voir ta gloire dans notre église. Мы хотим увидеть славу Твою, Господь, в нашей церкви. Nous voulons voir ta gloire dans notre église. Мы хотим увидеть славу Твою, Господь. Nous voulons voir ta gloire. Иисус, пройди по церкви. Jésus, passe dans notre église. Проходи сюда, Господь, проходи по рядам, коснись Passe каждого. dans les rangs dans notre église et touche chacun d'entre nous. О, Господь Ô Иисус, Seigneur Jésus, у нас нет ответа, как у людей. nous n'avons pas une réponse comme des personnes. Но Ты, Бог, все имеешь для нас. Tu es Dieu, tu as tout pour nous. Ты все имеешь для нас, Tu Господи as Боже. tout pour nous. Господь, Seigneur, мы благодарим Тебя. nous te remercions. Мы благодарим, что ответ у Тебя есть. Nous te remercions parce que tu as la réponse. Восполнение нужд есть. Tu as la résolution de nos besoins. Благодарим Тебя. Nous te remercions. И, Боже, если мы стали мертвыми, Et Seigneur, si nous sommes devenus des gens, des personnes mortes,
Как подобно, как этот лев. Он лев, но мертв. Comme ce lion qui est mort. C'est un lion, mais il est mort. Боже, оживи нас. Seigneur, ramène-nous à la vie. Оживляй нас. Ramène-nous à la vie. Оживляй нас, Господи. Ramène-nous à la vie, Оживляй Seigneur. нас, Господь. Ramène-nous à la vie, Оживляй Seigneur. нас, Господи. Ramène-nous à la vie, Пусть Seigneur. жизнь Божья течет в нас. Que la vie du Seigneur soit dans nous. Пусть жизнь Божья течет в церковь. Que la vie du Seigneur soit dans Пусть l'église. жизнь течет внутри нас. Et que la vie soit en nous. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Славим имя Твое. Nous élevons ton nom. Преклоняемся пред Тобой, Господь. Nous t'adorons. Господь, мы ожидаем Тебя. Seigneur, nous t'attendons. Этот год, Cette année, следующий мы его отдаем Тебе. nous remettons en tes mains la nouvelle année. Мы доверяемся Тебе. Nous te faisons confiance. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur Jésus. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Дай Богу славу, пожалуйста. Аллилуйя. Acclame pour le Seigneur. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня во все. Бог, Он и так об этом знал до твоего верования.